Приветствую всех, друзья! Данное видео я снимаю для канала Альберта Бакаева. Кстати, кто не подписан, подписывайтесь на его канал. Очень полезные видосы. Вот. Так, была проблема с BMW 65. Под торпедой, под панелью был скрип. Треск такой. Я вам сейчас покажу. Вот был вот такой скрип. В тихой, комфортной машине, честно, очень напрягает. Вот, сейчас я вам покажу, было в чем дело. Воздуховоды, которые направляют воздух на лобовое стекло, они, походу, двухсоставные тут. И я точно выяснил, откуда он исходил, вот этот скрип. Вот эти две пластмасски, я отсюда две скрепки убрал, чтобы шумоизолировать. Вот, они терлись друг об друга и создавали вот характерный скрип. Сейчас я вам постараюсь показать. Вот. Видите? Вот, когда сильно зажимаешь, он еще перестает и больше скрипит. Вот. Засунем между двумя этими пластмассками шумку хорошую. Вот видите, вот шевелю, сейчас не скрипит. Вот, уберу, вот скрипит. Вот, наконец-то я нашел этот скрип. Надеюсь, видео будет вам полезным. Ставьте лайки.